приглашают в мастерскую Деда Мороза. Мы будем делать вот такие прекрасные варежки в подарок Деду Морозу. Для этого урока нам понадобится клей, ножницы и простой карандаш, и цветная бумага. А еще вам понадобится варежка, вырезанная из картона. Для этого, чтобы сделать варежку, можете на своей собственной варежке обвести ее. Чтобы сделать варежку, надо перевернуть картон на изнаночную сторону и обвести. После того, как мы ввели варежку, надо ее вырезать. Мы вырезали наши варежки. Теперь мы будем украшать с помощью аппликации. Аппликация может быть очень-очень разной. Могут быть заснеженным домиком, Заснеженная елочка. Может быть тигром, потому что сейчас вот тигры. а может быть новогодняя елочка в честь Нового года, потому что сейчас Новый год. А теперь посмотрите, какие красивые варежки сделали ребята Из нашего класса! Новый год в окно уже стучится.